А река течет, по дну катает камушки, Плыви! да напечет. Нам бабушка ладушек с присказками, русскими и чудными будут они, с костяникой очень вкусные. А река течет. Это место называется Новая Ладога, да? Мой солнечный дед был балагур, та-ду-дым, та-ду-дам, та-ду-дам. А, это видео? Солнечный дед выиграл войну и вернулся домой в ордена. Ха-ха. Сядем с отцом тихо